Всем привет! Меня зовут Марина Найман, и я приветствую вас на моем канале «Сам себе кадровик». Если вам интересно, как удачно проходить собеседование, то продолжайте смотреть это видео. Для того, чтобы работать в компании мечты, мне порой приходилось пройти очень много собеседований. Лично меня всегда расстраивали отказы работодателя. А потом я поняла, что нужно правильно проходить собеседование, и твои шансы в разы увеличиваются. И под правильно я ни в коем случае не имею в виду обманывать. В этом видео я поделюсь с вами о своих наблюдениях и тех методах прохождения интервью, которые лично мне показались наиболее эффективными. Ни для кого не секрет, что цель любого собеседования – спрогнозировать, как проявят себя кандидаты, став членами команды. Любой менеджер по подбору персонала хочет найти в кратчайшие сроки идеального кандидата. Как я уже неоднократно говорила, ваша задача – лишь дать понять рекрутеру, что этот идеальный кандидат – вы. Итак, для того, чтобы удачно пройти собеседование, я вам предлагаю топ-10 моих заметок. Первое – это внешний вид. Позаботьтесь о том, чтобы ваш внешний вид на собеседовании соответствовал той должности, на которую вы претендуете. Поверьте, одежда не обязана быть дорогой, но будьте опрятны, чтобы вам самим с собой было приятно общаться. Всем известна поговорка «встречают по одежке, провожают по уму». Никогда она не была еще так близка к истине, как на собеседовании. Второе – пунктуальность. Быть вовремя на собеседовании – это не роскошь, это знак хорошего тона, характеризующий вас как ответственного сотрудника. Для того, чтобы не опаздывать на собеседование, запланируйте лишних 15 минут, чтобы сориентироваться на местности, где вам назначено собеседование. Часто кандидат не предполагает, что его могут на лишние 3-5 минут задержать на охране или найти вход в бизнес-центр окажется не так просто. Учитывайте также дорожную обстановку. И в случае задержки заранее звоните рекрутеру, предупреждайте об опоздании. Если необходимо, уточняйте у рекрутера, как вам лучше пройти. Третье. Сконцентрированность и структурированность. Ваша задача продемонстрировать все ваши навыки и умения, не только прочитав свое резюме, но и показав их на деле в рамках собеседования. Если вы пишете в резюме, что вы структурированный человек, то пусть ваша речь также будет последовательна, не туманна и ясна рекрутеру. Пункт номер 4. Заранее подготовьте информацию о себе. Предварительно посмотрев, какие из ваших навыков наиболее интересны вашему будущему работодателю касаемо той должности, на которую вы претендуете. Пятое. В самой презентации делайте акцент на ваших достижениях на предыдущем месте работы. Поднял продажи, был в числе лучших продавцов, внедрил систему лояльности покупателей и так далее. Если вам кажется, что у вас не было достижений на прошлом месте работы, то вы просто плохо проанализировали свой прошлый опыт. Каждый человек в рамках собственных компетенций вносит вклад в работу и развитие компании. Подумайте, где в этом процессе вы, и презентуйте ваши достижения. 6 пункт. Подготовьте ответ на вопрос, почему вы ушли с предыдущего места работы. Ни в коем случае не указывайте в причинах увольнения с предыдущего места работы плохие отзывы о предыдущем работодателе. Это вряд ли будет вам плюсом при приеме на работу. Что разумно говорить, отвечая на данный вопрос? Может быть, почувствовал, что остановился в развитии и карьерном росте, или сделал все возможно полезное в рамках собственной компетенции для компании и далее не видите применения собственным навыкам на этой работе. 7. Подготовьтесь к вопросу, почему именно эта компания вам интересна. Если вы идете на собеседование, не поленитесь, почитайте информацию о компании. Подумайте, действительно ли вашим навыкам будет применение на этой работе. Соответствует ли корпоративная культура компании вашим принципам? Предпочтением будет, если вы заранее выделите какой-то особый факт и озвучите его. Например, компания лучшая в том-то, том-то. Или ваша компания лидер на рынке продаж. 8. Подготовьтесь к нелюбимому вопросу от рекрутера. Кем вы видите себя через год? Уж сколько шуток ходит в интернете по данному вопросу, но его продолжают задавать. Главное в вашем ответе что? Адекватность вашего ожидания, которое вы планируете озвучить. Более или менее логично спланируйте, на какую ступеньку выше вы можете продвинуться через год, и озвучивайте ее. 9. Таким же «любимым» в кавычках вопросом российских рекрутеров, как и предыдущий, является «расскажите о своих плюсах и минусах». достоинствах или недостатках. По этому вопросу я обещаю вам подготовить отдельное видео. В любом случае, продумывайте свои минусы, которые никак не скажутся на данной работе. И наоборот, плюсы должны максимально быть полезными в той должности, которую вы хотите занять. 10.
Обязательно продумайте заранее, о какой заработной плате вы готовы договариваться с будущим работодателем. Данный вопрос я также планирую осветить в отдельном видео, поэтому не забудьте подписаться на мой канал, чтобы не пропустить это видео. Вернемся к вопросу денег. Обычно это обсуждается в конце собеседования. Вы можете уточнить, сколько компания готова платить сотруднику на этой должности и возможно ли увеличение суммы оплаты труда, при условии, что вы понимаете, что вы понравились работодателю. Это топ-10 пунктов, которые мне кажутся лучшими для того, чтобы удачно пройти собеседование. Обязательно поделитесь со знакомыми и друзьями, которым предстоит собеседование, этим видео, а также подписывайтесь на мой канал «Сам себе кадровик», чтобы не пропустить ни одного интересного видео. И помните, кадры решают все. До встречи в следующих видео. Пока-пока!